Добро пожаловать на канал Time to Go. Будь в курсе всех самых важных событий. За последние недели кремлевский режим понес ряд потерь имиджевых, репутационных, геополитических. Саммит БРИКС не принес усиления стране-агрессору России. Вопреки сильнейшему пророссийскому влиянию, Молдова выбрала путь в Европу, а не будущее в роли сателлита России. Несмотря на пророссийскую правящую верхушку, Грузия никогда не окажется в фарватере РФ, поскольку этого не желает большинство граждан. Значит ли это, что постсоветская империя Владимира Путина начала рушиться? Пока это слишком оптимистичные оценки. Режим в Москве все еще может опираться на союзников, в том числе на Беларусь, где очередные президентские выборы, вероятно, снова выиграет диктатор Александр Лукашенко. Тем не менее, есть эффективный механизм ускорения развала РФ, первую скрипку в котором должна сыграть Украина. Такое мнение высказал антироссийский активист, глава фонда «Стоп российский террор» США Герман Обухов. Мы стали свидетелями того, что на саммите БРИКС геополитического усиления России не произошло. Например, индийский премьер Моди заявил, что эта организация не должна превращаться в антизападную и так далее. Ключевые члены БРИКС не поддержали войну Путина против Украины. Также знаковыми стали выборы в Молдове. Несмотря на колоссальные средства, которые были использованы для вмешательства в выборы, на всю пропаганду, все равно лидирует проевропейский президент Майя Санду, а большинство граждан Молдовы выбирают европейский путь развития. По вашему мнению, говорит ли это о том, что Путин несет репутационные потери и его постсоветская империя начинает рушиться? Насчет того, что его империя начинает рушиться, это слишком оптимистичные оценки. Такой результат саммита БРИКС был в большой степени предсказуемым, если понимать позицию стран, которые участвовали в нем. Действительно, мечты Путина на саммите испарились. В частности, мечта о том, чтобы заменить доллар другой валютой. Возможно, тому же Китаю было бы приятно и выгодно, чтобы это произошло, но люди в Пекине понимают, что этого в ближайшем будущем не может быть. Так что мечтать можно, но реалии далеки от мечтаний. И все-таки вы считаете, что о репутационном провале Путина говорить нельзя? Нет, в общем-то, это можно назвать провалом, в том числе репутационным, но к каким-то кардинальным изменениям это не приведет, ведь ничего не изменилось. Как шло к тому, к чему идет к развалу России, так и продолжает идти. Но я скажу больше. По поводу окончания войны в 2025 году, в Киеве об этом говорят большие оптимисты. Думаю, скорее всего, в 2025 году война не завершится, она завершится в 2026 году. Почему? Есть ряд причин. Прежде всего, нельзя недооценивать тот факт, что Россия консолидировала все силы на войну. И даже поддержка таких небольших стран, как КНДР или Иран, тоже играет свою роль. Китайские усилия превратиться в сверхдержаву пока тоже остаются в сфере мечтаний. Но в реальности Китай заинтересован в том, чтобы его товары продавались прежде всего в США и в Западной Европе, поскольку Африка и Россия – бедные страны. При этом Индия своего рода конкурент Китая. Так что картина выглядит достаточно прозаично и очевидно. Таким образом, при том, что саммит БРИКС собрал страны разного калибра, противоречия между Индией и Китаем никуда не делись, поэтому той же Индии нежелательно усиление БРИКС. Моди знает о том, что в США и Британии индийские менеджеры занимают очень высокие посты в целом ряде корпораций. И эти индусы совершенно не хотят, чтобы Китай выиграл в конкурентной борьбе с Индией. В конце января в Беларуси пройдут президентские выборы, а в ближайшие выходные 26 октября. Редакции. Парламентские выборы в Грузии. Допускаете ли вы, что и тут Кремль может потерпеть поражение, как это произошло в Молдове? В частности, может ли Лукашенко проиграть на выборах? Это чересчур оптимистический сценарий, чтобы в Беларуси что-то изменилось. Скорее всего, здесь ничего не произойдет. Что касается того, что произошло в Молдове, то эта страна играет не очень большую роль в Европе. Но лично я не сомневался, что Санду выиграет, потому что объективно большинство молдаван хотят быть в Евросоюзе, а не с Россией.
Убежден, если сделать объективный, честный опрос, то окажется, что 60% и более молдаван хотят быть в ЕС. В Грузии есть верхушка, которая хотела бы дружить с Россией, но эта верхушка очень малочисленная. При этом совершенно очевидно, что большинство грузин на дух не переносят Россию. Не знаю, кто захочет дружить со страной, которая оттипала у них кусок территории Абхазию и Южную Осетию. Это очевидно. Точно так же, как и в случае с Украиной. Поэтому я убежден, что и в Грузии не будет никакого разворота в сторону России, как бы верхушка, у которой есть деньги, не подкупала избирателей. Во-первых, купить всех грузин невозможно, не хватит никаких денег. Во-вторых, многие не захотят продавать свою точку зрения. Вы выступаете за развал РФ. На что вы сегодня делаете главную ставку? Что именно должно произойти, чтобы это случилось как можно быстрее? Я бы пожелал руководству Украины, чтобы оно немного прислушивалось к людям, которые имеют определенный опыт, и делало бы правильные шаги. То есть вы считаете, что именно Украина может и должна сыграть первую скрипку в деле развала РФ? Что для этого необходимо? Да, Украина с помощью Западного альянса. Есть вещи, которые до сих пор не афишируются, о которых громко не говорят, но для меня это совершенно очевидные вещи. Прежде всего необходимо рассказать миру о том, кто такой Путин. Он, помимо того, что военный преступник, еще и конкретный бандит, который был связан с криминальным Петербургом. Об этом точно знают все западные разведки, ЦРУ, Ми-6 и ряд западных политиков, но об этом почему-то никто не говорит. Второе, в Украине упорно хотят, чтобы весь мир говорил только о рашизме, а не о неонацизме в России. Но все это репутационные моменты. Представьте, что лидеру Китая на стол кладут газету, где на первой полосе написано, что Путин связан с бандитами и что Россия неофашистское государство. Не могу себе представить, что миллионы китайцев об этом узнают, а руководство страны это проигнорирует. Конечно же, эти репутационные моменты будут играть свою роль. К сожалению, западные политики не распространяют эту информацию и мало на эту тему говорят. Это должен делать Киев. Именно над этим надо работать руководству Украины. Несмотря на заявление президента Владимира Зеленского о приближении завершения войны в Украине уже осенью 2024 года, нынешняя военно-политическая ситуация выглядит иначе. Так, эксперты, мировые политики и СМИ прогнозируют, что война будет продолжаться и в 2025-2026 годах. В частности, медиа пишут о возможном украинском контрнаступлении в следующем году. Если понравилось видео, поставь лайк и подпишись на канал.